Он всегда говорил: хочу работать, где много денег будет, чтобы ты не работала, мама. С нашей части уехало очень много ребят. В армии он как-то цивилизацию видит. У нас дороги почему плохие? Потому что я про них плохо рассказываю. Разве Путин приедет и уследит за нами вот такими? Прям такой сейчас бум. Здесь люди любят поесть, время провести. Это село, в котором можно увидеть настоящую жизнь Дагестана, как она есть. Ну а сейчас мы потихонечку превращаемся в город-призрак. Немножко, конечно, тяжеловато, но ничего, терпим. Нам объявили, что это спецоперация. Мы ее называем так. Привет, друзья! Возможно, вы помните, недавно мы начали серию выпусков о жизни российских регионов, которую условно назвали «Как дела, Россия?». О том, как люди вдали от Москвы ощущают новую реальность и ощущают ли они ее вообще. В прошлый раз мы побывали в городах, которые происходящее затронуло в основном экономически. В этот же раз нам показалось важным съездить в те места, которые втянуты в украинские события более непосредственным, более прямым образом, потому что многие местные служат в армии и сейчас находятся именно в Украине. Журналистки редакции Саша Сулим и Карина Мухудинова поехали в Дагестан и в Рубцовск. Наша работа невозможна без движения. Вот прямо сейчас я в очередной командировке в гостинице. Для одного из будущих выпусков мы снимаем. Но даже здесь я остаюсь на связи. Я читаю новости, записываю эту интеграцию. В общем, работаю удаленно, как и многие айтишники, которые могут совмещать приятное с полезным. Если вы о таком только мечтаете, советую присмотреться к профессии разработчик на Python. Почему именно на Python? Потому что Python самый понятный для старта язык программирования, и у него огромная сфера применения, начиная от сайтов и заканчивая играми. При этом зарплаты питонистов одни из самых высоких на рынке IT и стабильно растут на 10% в год. 1000 вакансий на различных сайтах, значит, спрос действительно есть. В России, например, средняя зарплата 150 тысяч рублей. Не скрою, чтобы стать крутым разработчиком, придется попотеть. Но, во-первых, это того стоит. А во-вторых, главное найти хороших учителей, таких как в Skill Factory. На курсе Full Stack разработчик вы научитесь программировать на 2 языках – Python и JavaScript. К концу обучения обзаведетесь готовыми проектами, которые сможете показать работодателю в качестве портфолио. За 15 месяцев, это примерно 10 часов в неделю, вы пройдете весь путь с нуля до трудоустройства. Карьерный центр Skill Factory научит вас правильно составлять резюме и подготовит к собеседованию, а менторы курса будут вас поддерживать и мотивировать буквально на каждом шагу и не дадут сойти с дистанции. Если остались сомнения, почитайте реальные отзывы выпускников на независимых площадках. Чтобы получить надежную профессию в IT, переходите по ссылке в описании или сканируйте QR-код на экране, чтобы оставить заявку. По промокоду «Редакция» вы получите скидку 45% на обучение. Изначально же они собирались ехать просто на учение, они поехали в Смоленск, и то не на учение, они в прошлом году уезжали в Смоленск, у него там покемон остался, Урал его машина. И изначально они поехали просто за техникой, забирать в Смоленск технику. Это когда было? 26 января. Потом уже, когда созванивали, что они поехали сначала там в Белоруссию, что... Единственное, понимаем, что по телефону такая информация не сообщается, не разглашается. И я говорю, ты хоть можешь мне что-нибудь сказать? Что, куда ты едешь, что это? Он только сказал, держим путь на столицу. 24-го что началось, все. Он выходил на связь 26-го, и потом последний раз только 3 марта.
И он типа, как вы? Я говорю, что, как мы, как ты? Он, да у меня все нормально, типа, все, я быстро, долго не буду говорить. И все. И это был последний раз, получается. Как вы узнали, что Дима погиб? Ну, слухи по городу начали ходить. Я узнала об этих слухах 8 марта вечером. Короче, я сама звонила в часть каждый день, узнавала. Для меня была единственная фраза: для вас официально подтвержденной информации нет. И вот одно и то же для вас. Собрание у нас собирали в военном городке. Я тоже ходила на эти собрания. То есть на собраниях говорят, что все замечательно, все хорошо. Я подхожу в конце собрания уже лично. Спрашиваю: Королёв Дмитрий Васильевич, для вас официально подтвержденной информации нет. Потом уже позже подъехал командир части, что как бы официально это все сообщить. В Крыму был. Именно в каком месте, где, честно сказать, я не знаю. Как бы именно. Ну, такие вещи, говорю, мама, такие вещи нельзя спрашивать. Я как бы не спрашивала тоже, как бы он военный человек, я понимала тоже, что как. Когда вы ему звонили последний раз? 20-го, когда девочка родилась, он сам позвонил, мы как раз невесту собиралась в роддом отвозить. А потом даже звонить не получалось, я голосовые отправляла, он переписывал, писал. 23-го поздравляла с праздником, что-то не ответил. К 11 часам сам позвонил утром. Все хорошо, все нормально, не переживаем. У меня все хорошо, как вы? Как девочка, как про жену спрашиваю, про сестер спрашиваю, про всех. 25-го его отец позвонил, сын отец. И он сказал. О гибели 25-летнего Нурмагомеда Гаджи Магомедова 27 февраля рассказал глава Дагестана Сергей Меликов. Это было первое сообщение российского официального лица о потерях среди российских военных в Украине. 3 марта Владимир Путин присвоил Гаджи Магомедову звание Героя России. Его имя планируют дать одной из улиц Махачкалы и уже назвали площадь в Донецке. Щиты с его парадным портретом стоят на пути в родное село Нурмагомеда. По официальной информации, офицер-десантник в ходе сражения попал в окружение и принял решение подорвать себя и украинских солдат. А он здесь родился? В этом он селе? здесь, в этом доме рос, жил, игрался. Печка в углу была, мама, когда хлеб пекла, помогал здесь. Дедушка к барашкам ходил, у нас огромное хозяйство тогда бывало. Деду за дедушкой туда, он на те поля, до этих горы он ходил, ему помогал. Нам по хозяйству, за водой бегал. А он с детства мечтал стать военным? Да нет. Он всегда говорил, хочу работать, где много денег будет, чтобы ты не работала, мама. Закончил военно-воздушное вот это десантное училище. После окончания они должны же были 5 лет отслужить. Первый же год его отправили туда, в Сирию.
про свою работу, про военные действия он никогда нам не рассказывал. Что у него хорошо, всегда у них телефоны, особо связи не было. Он находил время, маму успокаивал. Вот эти последние 4 месяца осталось до конца этого, чтобы он отслужил. С нашей части уехало очень много ребят. Тут осталось прям минимум для обслуживания там части. Военную часть здесь, в небольшом городе на юге Алтайского края, рубцовские построили еще в 50-х для охраны колоний. Всего в городе 4 исправительных колонии, в которых одновременно могут находиться до 6 тысяч заключенных. В одной из них отбывал свой срок известный оппозиционер Ильдар Дадин. В другой до сих пор находится вице-губернатор Алтайского края и вице-мэр его столицы, Барнаула. До нее примерно 300 километров. Но вот эти вот слухи, которые в интернете ходят, что у нас 5 тюрем, и половина у нас либо сидит, половина либо в тюрьме работает, но это не так. Там, ну это, короче, вообще не так. Вот и все. Преувеличение. Ну, преувеличение, да, в любом случае. Много пишут про то, что вот основная работа здесь это ФСИН, это погранслужба и воинская часть. Ну, по поводу основной, да. Основная работа, как бы, да. Все. То есть сам я работал вообще в МЧС, как бы тут совсем немного рабочих мест, тут совсем его недостаток. Вот, поэтому как-то так. Мне было 16 лет, когда я попробовал первый свой бизнес открыть. Год он у меня удачно продержался, потом, конечно, мы все вот так вот, потому что там были определенные причины. Поэтому я считаю, что не то чтобы сложно, люди не пытаются делать. Люди думают, да вот тут конкурентов, да вот тут этого уже много, вот это, вот это, вот это, вот это. Постоянно начинают искать отмазки. А что-то предпринимать к этому никто не предпринимает. То есть, получается, если ты захочешь, ты сделаешь. А если вечно искать какие-то отмазки, то тут, конечно, ничего не получится. У меня в Рубцовске, про Алтайский край не скажу, но в Рубцовске, по крайней мере, у меня самый быстрый видеомонтаж, самая быстрая видеосъемка, потому что я все это делаю на телефон. Правда, конечно, если там в Питере, в Москве платят, там, грубо говоря, за какое-то видео там 10-15 тысяч, то тут от кого-то получить 1500 рублей это уже сложно, потому что совсем другие, как бы, взгляды на это все, и зарплаты, да, совсем другие. Меня вырастил дедушка с бабушкой, и от них вот этот советский характер, он передавался очень сильно. Они работали, дедушка в милиции всю жизнь проработал, бабушка на стройке. Она построила этот город, построила этот дворец, построила Сбербанк, кинотеатр «Россию». То есть построила многие дома, в которых люди живут. И они прям такие советские люди. С одной стороны, я понимаю, что скоро будет ремонт, его обещают нам, будут делать фасад, будут делать внутренние помещения. Просто все это очень затягивается. Затягивается почему? Уже буквально составили кучу документов на ремонт этого здания. Буквально после Нового года, в январе уже, по-моему, разговоры шли. И почему-то все застопорилось. Я работал на стройке, потому что надо было на что-то жить. Вот. А дальше мне подвернулся случай, я устроился конкретно в ДК. Работаю здесь и играю в театре. А сейчас ты чем занимаешься? Машинист сцены — это человек, который отвечает за какие-либо механизмы на сцене. Приходится выживать, потому что у меня коммуналка в январе или феврале, не помню уже, доходила 15 тысяч. То есть коммуналка 15 тысяч, у меня зарплата 13 800. Скажи, ну вот раньше нельзя было.
слову о зарплатах. В целом Алтайский край – один из самых бедных регионов России. Больше 20% населения, это около 400 тысяч человек, живет здесь за чертой бедности и зарабатывает меньше 11 тысяч рублей. Сашка, привет! Сначала, как дадут зарплату и пенсию, немножко получше люди берут. И потом, ну, каждый по себе, как, за всех же не скажешь. Какие у вас зарплаты, пенсии? Тоже разные. Минималка, что у нас сейчас стоит? Что у нас сейчас минималка? Наверное, около 10, да? Минималка 10 с копейками. Ну, у кого нет... Да я всю жизнь проработала 11. Ну, я-то 15. Не про как коэффициенты я обращалась. Почему? Пенсия у меня. Я работала ведь не нянечкой, а я воспитателем проработала. Последние годы заведующей работаю. За 10 тысяч рублей у нас дворник отказывается работать. Мы не можем полчаса утром прийти и убрать немножко территории. Но это все какие-то провинциальные слезы непонятные на камеру, что 13 тысяч рублей зарплата. Ну, у продавцов давайте спросим, сколько у них зарплата. Ну, когда 29, когда 26 для нашего города. Мне кажется, это супер. Денег много не бывает, но тем не менее. На фоне нашего города зарплаты достойные. Ну, у нас, если нет ни предприятий, ничего, у нас одна торговля в основном. У вас в городе несколько бизнесов. Кабельная сеть кабельного телевидения многоканального, автошкола большая со всеми категориями, от мотоциклов до грузовых автомобилей, автобусов, хлебокомбинат, газета, которая до сих пор выпускается бесплатная. Да? Как феномен печатного издания, конечно, это уже прошлый век, но как культурный феномен и информационный канал в городе это сохранилось. Про прибыль говорить сложно, но газета сохраняет рентабельность. Пусть около нулевую, но тем не менее она еще не в минусе. Очень много квартир продают, потому что почти целый разворот – это квартиры, да? Ну, недвижимость – это основной, как бы, всегда было. Люди уезжают. Сейчас, может быть, это замедлилось, но тем не менее. Вот на 40 тысяч население уменьшилось. Соответственно, переизбыток здесь недвижимости, я думаю, очевиден. Куплю. Это живи. всегда было и во всех городах. Работаю в этом многофункциональном медицинском центре. Это, можно сказать, и поликлиника, и стационар в одном помещении. Здесь работаю хирургом каждый день. Спасаю людей. Ваша работа как хирурга в этой клинике как-то изменилась? Только по острой необходимости обращаются лично ко мне, да. То, что касается плановых операций, они тянут, откладывают на долгое. Все, что касается медицины, все подорожало. Но и нам сказали наши медтехники, что любое оборудование нужно беречь, что если что-то полетит, то это уже надолго. Потому что нет связи за границей, поставки, логистика, все нарушено. А цены в клинике самой тоже увеличились на услуги? Цены нет. У меня нет, по крайней мере. Но здесь приходится балансировать между подорожанием расходных материалов и снижением платежеспособности людей. Ну, как поднимешь цены, когда люди не могут за это платить? Да, приходится вот так вот как-то себя ущемлять. Я по профессии пилот гражданской авиации, но так получилось, что по семейным обстоятельствам я немножко задержался в горах, и мне это все так понравилось, что я решил немножко оставить свою профессию и заняться туризмом. А до туризма вы чем занимались? Я служил в армии, учился. Раньше я нигде не работал, ничем таким бизнесом никаким не занимался. Вот армия, учеба и, в принципе, все. Вам сколько лет? 29. Вот ваши сверстники, они в основном где работают и чем занимаются? Кто-то строительством занимается, кто-то
не знаю, сельским хозяйством занимаются, у кого-то там какой-то малый бизнес, там еще что-то. Но есть люди, которые даже ничем не занимаются, просто могут находиться здесь, как бы это зона комфорта есть. Мы были на Шпицбергене, там, собственно, познакомились. Я водил группы по тундре, пешие летом, зимой на снегоходах, а Вика водила экскурсии по поселку. Для иностранных туристов преимущественно. Когда вернулись в Россию, нам нужно было думать, чем заниматься. Сидели, рисовали, чертили свод-анализ регионов России, как надо, куда ехать. На Кавказе мы сразу поставили жирный крест, потому что было понятно, что как бы где мы с такими лицами, где Кавказ, и ни родственников у нас тут, ни знакомых. А потом просто Ванина любимая история говорит, а потом, мила, я тут подумала, поехали в Дагестан, посмотрим. Мы неделю автостопом поездили. Увидели людей, поняли, что все, в принципе, наши какие-то представления о Кавказе, о Дагестане вообще разбиваются просто в пух и прах, и люди здесь настолько добрые, отзывчивые, что это сыграло первую важную роль. А вторая, да, это был туризм, и мы поняли, что он здесь в таком классном зачатке, зародыше, активно развивается, и мы можем и заниматься тем, что нам интересно, и, соответственно, внести свою лепту в становление туризма в регионе. Мы как-то это сразу прочувствовали, что здесь много сейчас чего происходит, мало что есть, большое поле для работы. В середине марта пресс-служба Южного военного округа, в который входит Дагестан, сообщила, что за последние 2,5 месяца количество жителей республики, желающих заключить контракт на военную службу, увеличилось втрое. За одну только неделю марта в сборный пункт пришли около 300 человек. Молодые люди в Дагестане охотно соглашаются на военную службу. Сначала срочную, а потом и по контракту. В основном это связано с тем, что в республике это едва ли не единственный социальный лифт. Уровень безработицы в Дагестане один из самых высоких по всей стране. Идет в армию. В армию он хоть как-то цивилизацию видит. Там бесплатный паёк, бесплатная одежда, да, живет там какими-то военными понятиями. Ну, считает, что он увидел цивилизацию. Уходит из армии, увольняется, идет обратно в село. А в селе однообразная жизнь, скучная. Ему кажется, вот эта армейская жизнь, то, что он увидел в армии, намного разнообразней. Он идет, подписывает контракт, и вот тотальная, вот единственная, самая стабильная и как-то более-менее оплачиваемая работа – это контракт. То есть этот путь более легкий, даже я сказал бы. Не могу сказать, что он единственный, просто люди из сел, они видят именно этот путь. Поэтому такое большое количество контрактников именно из сел. Основная масса, она шла туда как на высокооплачиваемую работу, которая заключается в том, что ты носишь форму, шагаешь по плацу, время от времени ездишь на учения, и все. А правда, что чтобы стать контрактником, нужно было взятку заплатить? Я слышал такие разговоры, да. И эта сумма варьировалась примерно от 250 до 300 тысяч рублей. Чтобы в итоге получать 70. Это же выгодное вложение. В Захе тоже есть пограничная часть. Там у нас много ребят тоже служат. Это такая неплохая перспективная работа, кстати. Там у меня зарплата неплохая. Можно жить здесь и работать. А сколько зарплаты, знаете? Примерно. Около 60-70 тысяч рублей у них зарплата есть. То есть для Дагестана это неплохо? Это особенно жить в горах и стабильно получать такую зарплату, в принципе, это вообще неплохо. Расскажите, чем вы занимаетесь? Я режиссер. Так. Оператор. Уличная реклама. Таргетолог. Бариста. Короче, все очень креативных профессий. Здорово. Очень много дагестанцев идут устраиваться по военному контракту куда-то. Правда? Да, это правда. У меня есть очень много братьев и друзей, которые так пошли работать по контракту, и в данный момент там тоже на военной спецоперации, точнее, служат, да. 400 человек с Хунзарского района на данный момент находится на спецоперации в Украине. С этого села был парень тоже, он уже погиб, да.
Вы знали его? Одноклассник мой погиб, да. И многие ребята героями стали, многие ребята ордена мужества получают. Поэтому такая ситуация в стране. Надо быть мужчинами, надо быть, не знаю, храбрыми мужчинами. Поэтому ребята этим и занимаются, чтобы мы здесь могли спокойно жить, чтобы у нас не было никаких проблем. Когда-то я себе планировал карьеру земского врача. То есть я уже присмотрел себе деревеньку на севере Омской области, чтобы от стоматолога до гинеколога, включая все остальное, то есть от головы до пяток. Получилось так, что нет, давай как-нибудь ты подумай о детях. Я сказал тогдашней своей супруге, говорю, ты знаешь, куда пальцем ткнешь, туда и поедем. О, Рубцовск, там есть драматический театр. Поехали. Цель такая. Отработать 3 года и уехать. 40 лет слишком будет работать. Спрашивают, а ты сейчас где работаешь? Я говорю, чтобы долго не объяснять, я работаю кошмаром алтайского правосудия. Хотя я не юрист. С какими проблемами к вам обращались? Что это за дела? Проблемы всякие разные. Допустим, семипалательцы – это битва за путевки, битва за лекарства. И кредиты, и микрокредиты, и взыскания. Люди подписывают бумаги, которые не читают. То есть сегодня деньги, сегодня хочется покушать, сегодня хочется купить какую-то игрушку ребенку, а что будет завтра, до завтра надо дожить. Это даже дело привычки жить в кредит. Многие привыкают, многие где-то не считают это и, получается, так живут. Что вам телевизор, возьмите в кредит. Столько фейков, столько информации вокруг спецоперации. Я уже на нее просто не реагирую. Никак. Уже даже не хочется это все читать, анализировать. Я стараюсь пропускать это все мимо. У нас в городе и так проблем хватает, еще этим заморачиваться, честно. У меня есть дороги, у меня есть помойки, поэтому я лучше займусь ими. Хоть не выходи. Найду вечно чего-нибудь. Смотрите, у нас опять обвал. В основном у нас в городе все средства массовой информации, все паблики, они от кого-то зависимы. А я ни от кого не зависима. Мне никто не платит, за это. Наверное, ни один контракт в нашем городе не реализовывается так, как положено. Честно, ни один. Очень обидно смотреть, когда подписывают акт выполненных работ, где посеяли газон, и сумма только за посев газона, за то, что они посадили, даже без семян, газон за 1 миллион. А ты идешь и смотришь, а где газон, а его нет. Смотрите, камни, куски асфальта. Тут вообще дерево, видите, какое-то растет. Очень большая проблема в нашем городе. Людям действительно, наверное, все равно, потому что наверное, какая-то уже безысходность. Люди видят, что ничего не меняется, Они видят, что делай, что не делай, Может быть, что от них ничего не зависит, и они ничего не хотят делать. И это начинается вся ерунда происходить. Кто виноват? Я. У нас дороги почему плохие? Потому что я про них плохо рассказываю. А так у нас дороги классные. И политика сейчас и ведется таким образом. Почему все плохо? Потому что я плохо рассказываю. Почему в городе все плохо? Потому что я такая, понимаешь?
Почему у нас мусор в городе? Ну, потому что я помойки снимаю не с того ракурса. Нина Васильевна, как у вас опять это все безобразие тут разрослось-то? Потратила деньги своего дома, вот. И ничего не читает, не смотрит в этом вопросе. Сколько уже не убирает вот эту кучу? Эту кучу с весны. Как вот началось субботники, апрель, май, 2 месяца, да. И это постоянно каждый год. И каждый год это творится безобразие. Правильно Путин сказал. А как? Я его выдержки читала, книгу в библиотеке брала. Он так сказал, говорит, ну, я тоже хотел бы, чтобы все, Россия наша хорошо жила. Ну, как сделать? Как это, а? Путин? Уважаете Путина? Я уважаю. Вот его некоторые, я не знаю, как это они пожилые люди, говорят, то он плохо, это. Да он пришел после Ельцина, и как-то стало порядок. Вот как наркомания открытым текстом и в наших домах было. Да черти-чё, разруха. Какой же порядок? А это люди виноваты. Это люди виноваты, это администрация, власть города не занимаются этим вопросом. Разве Путин приедет и уследит за нами вот такими? А у тебя были какие-то случаи, когда на твою камеру, на твой телефон реагировали как-то агрессивно совсем? О, конечно. Те же дорожники мне его грозились разбить. Должны были 31 октября сдать. То есть мы с вами должны сейчас ехать были по идеальной абсолютно дороге. Вокруг должен был быть идеальный газон, а не вот это все. А в чем твоя сверхцель? Чего ты всем этим хочешь добиться глобально? Наверное, чтобы все-таки сверхцель, чтобы в городе был порядок, чтобы те люди, которые принимают решения, которые руководят нашим городом, поняли, что надо работать. Надо работать так, как положено, и те обязательства, которые они взяли на себя, что их нужно выполнять в полном объеме. Я понимаю, что это, наверное, на уровне фантастики, но цели же они должны быть, да? Беспорядочная застройка, как в Нью-Йорке, там, не знаю, в начале 20 века. Дороги плохие, трубы, коммуникации, провода. Вот посмотрите, если вы везде провода, как паутина, беспорядочные. Анархия во всем. Здесь пошла дербаниловка 90-х, 2000-х. Каждый стремился урвать себе хоть сантиметр земли, если получается урвать. Поэтому самостройки балконные, захват этих тротуаров. Он не думает, что там улица красивая, тоже часть как бы его комфорта, да? Вот сегодня более-менее. Вот если лет 5-7 назад, вот если проехались бы по центральным улицам города, вы увидели бы красивые особняки, роскошные, но дырявую, раздолбанную улицу, разрушенные тротуары. Люди живут у себя дома, строят высокие заборы, создавая себе такой изолированный комфорт. И абсолютно не думая об улице. Это менталитет. Здесь высокая стоимость квадратного метра жилья, достаточно высокая, да. При этом достаточно высокий уровень теневой экономики, высокий уровень, скажем так, кланово-семейных отношений в органах власти и очень сильное разделение на богатых и бедных. В Дагестане живет чуть больше 3 миллионов человек. При этом, по словам главы республики Сергея Меликова, почти 500 000 дагестанцев, или около 15%, живут за чертой бедности. И эта цифра продолжает расти. У всех поголовно кредиты, они повязаны в этом. Берут кредиты на свадьбы, даже на мебель, на все.
и выплачивать не могут, просто потому что работают. Все экономят. А зачем тогда брать кредит на свадьбу, если знаешь, что потом не сможешь его возместить? Момент в том, что, во-первых, это менталитет, чтобы показать себя лучше. Но мне кажется все равно, что это зависит от нужды. У нас есть свои устои и обычаи, и никто не хочет ударить лицом в грязь. Здесь нет людей, которые ночуют на улице. Здесь, если какой бы человек, семья там без дохода не было, все равно мы мусульмане. Мусульмане должны помогать друг другу. Если, допустим, кто-то нуждается в деньгах, то обязательно ему помогут. Его родственники помогут, его близкие помогут, друзья помогут, односельчане помогут. Дагестан — это еще такая история. Официально одно, а по факту совершенно другое. Ну, то есть официально это может быть самый бедный регион России, но по факту это точно не самый бедный регион России. Официально очень высокая безработица, но по факту все, как здесь говорят, на движениях, ну, то есть что-то делают для того, чтобы заработать деньги. И мне кажется, что все время при делах. Тут никто не стремится устроиться на работу и построить себе какую-либо карьеру. И главное, чтобы была работа и чтобы было на что жить. А большинство населения где работает? Бюджетники. Если из официальной статистики, большинство населения, конечно, бюджетники. Это работники школ, вузов, разного рода спортивных секций, муниципалитетов. И как бы понимаешь, что это тоже одна из таких вот направлений государственной политики по занятости населения, потому что, ну, хотя бы где-то человек работает, да, вот, ну, например, в муниципалитете, там, например, как ненужная совершенно должность, там человек сидит, но хотя бы не безработный. В селе что сейчас происходит? Кто-то скотоводством занимается, кто-то земледелием занимается. В основном без работы. Да? Так, да. А на что живут люди? Живут на пособие, на детские, на пенсии, так. В основном так. Угу. И кто-то приезжает на местных, так, разнорабочим тоже работают. В 80-х Рубцовск был промышленным центром Алтайского края. Здесь работали сразу несколько крупных заводов. Один из них, Алтайский тракторный завод, был градообразующим предприятием. 14 лет назад здесь была выпущена первая машина с маркой АТЗ. На нем работали 30 тысяч человек. Чтобы сравнить, сейчас в Рубцовске официально живет 140 тысяч человек. АТС построили в 1942 году на базе эвакуированных во время войны заводов из Сталинграда, Харькова и Одессы. Вот что от него осталось сейчас. Глядя вот на это, и у меня слеза пробивает, старческая слеза, она мне... Ну, жизнь вот она здесь, и вот этого ничего нет. Это, конечно, душевно, это переживательно, очень переживательно. Но на заводе я с 1965 года. Но это уже 35, это больше полувека. Город Рубцовск занимал второе место в Советском Союзе по жителям города, занятым работой в промышленности. Первое место Норильск, а здесь это было градообразующее предприятие в прямом смысле слова. Все, что тут было, вот от этого кирпича и кончая вот той проволочкой, оно было куплено здесь одного металла. Ну вот посмотрите, это все металлическое. Тут 1000 тонн этого металла. Ну, учитывая, что я долго работал, что я ветеран труда, участник Семипалатинского испытания ядерных бомб, вот эти все надбавки, у меня порядка сейчас 24 тысяч рублей в месяц. Я не на эти деньги живу только, я живу еще на такие же деньги со своей супругой, и все, и нам вот этих 45 тысяч рублей для того, чтобы, ну,
не покупать новых норковых шуб, которые они нафиг не нужны, и тратить деньги на удовольствие, на еду. У меня нет денег, конечно, сейчас, чтобы сесть на самолет, слетать к внучке в Москву и на самолете назад. Я лучше не спеша на поезде в это Ховрино, в котором они живут. Знаете такой район Ховрино? Вот я туда приеду, пообщаюсь зимой и вернусь. На базе Дворца культуры тракторостроителей у нас создался Народный молодежный театр. Ну, он народного-то получил позже. Был просто сначала молодежный театр. Любительский коллектив. Это обычные люди, которые работают на обычной работе, не являясь при этом профессиональными артистами. Это школьники, но на старшие классы. От 14 лет, молодежные, не детские. Все наши выпускники, они как раз поступают в театральные вузы. То есть они определили для себя свою профессию и хотят в этом развиваться. Поэтому все у нас будут театралами. А куда вы хотите поехать? В Барнаул. Барнаул. В Алтайский государственный институт культуры. На ваш взгляд, много ли в городе вообще мест, где молодые люди могут как-то прикольно время провести или побыть собой, или побыть с кем-то, с друзьями? Не так много, как хотелось бы, наверное. По-моему, нет вообще. Если говорить о культурных каких-то зданиях, то их очень мало, наверное. Оставьте мне вашу душу, любовь. А лицо и тело забирайте с собой, они не вы. Вы точно дьявол. Вы умеете хватить человека за самое сердце, как другой хватает за горло, чтобы удушить. Зачем вы забрали у меня мою независимость? И теперь я только жалкая раба, несмотря на все мои наряды. Я работаю в кукольном театре. Актриса второй категории. Да. В этом театре я 12 лет. Поэтому я работаю и в живом плане, и с куклами. А до этого? До этого я работала на мясном производстве, начальник отдела подбора персонала. А театр был просто как хобби, просто отдушина. Молодые люди, которые заканчивают учебные заведения, стараются уехать в большие города. Потому что там, во-первых, и сами города, они больше, в них больше денег вкладывается, в них приятнее находиться, приятнее гулять, и, соответственно, там зарплаты намного выше. В 96-м, по-моему, году Шафраник, тогда был министром топлива и энергетики, его доняли где-то корреспонденты, и значит, он говорит, так ну а что мы сможем делать, что делать с такими городами-призраками, как Рубцовск? То есть наши тогда как возбудились, да мы не город, да мы там это. Ну а сейчас мы потихонечку превращаемся в город-призрак. Чтобы найти дом 15, это такое модное махачкалинское кафе, нужно пройти небольшой квест. Первый ориентир – памятник летчику-штурмовику Юсупу Акаеву. Дальше находим арку и входим в ничем не примечательный двор. И здесь направо у гаража серая дверь, за которой и располагается то, что нам нужно. Мне всегда нравились места, которые сложно найти, но в которых много чего-то теплого и много интересного внутри, а не снаружи. Это хозяин этого дома, на минуточку, являлся раньше Расул Гамзатов. Это дагестанский известный поэт и очень известный, потому что здесь куча улиц названы его именем. И мы просто договорились, сказали, давайте мы здесь немножко порядок наведем, сделаем здесь, облагородим, почистим столики, стулья, кофе, всякие лимонадики, и сделаем такую кафешку, будем пиццы продавать и так далее. И как-то так это людям зашло. Кто сюда ходит? Сюда ходят все. И люди там какие-то консервативные и неконсервативные. И мы столкнули лбами всех этих разных людей и показали им на этой площадке друг друга, да. И это стало таким немножко удивлением для многих, что, оказывается, вау, у нас, оказывается, такие люди есть. Поначалу такое
трясучка была, потому что немногие понимали, многие как-то с этим пытались тут воевать с нами, там, говорить, что мы здесь каких-то там неправильных взглядов. А в чем вас обвиняли? Что вы что? Там, условно, там, если у тебя за баром работает девочка с пирсингом в носу, то, типа, я должен, как владелец, уволить ее или просто не допускать ее. Это специфический регион сам по себе, и надо понимать, что здесь есть свои определенные устои, есть культура, есть адаты, всевозможные вещи, которые традиционно, или как традиционалисты, или традиционно мыслящие люди, для них это кажется как бы что... Но они не понимают, что это как бы город, как ни крути, что это как бы это столица республики, и здесь бывают разные люди. Вот таким образом город отрезан от моря, главной достопримечательности города. И вот так надо ждать, пока этот поезд пройдет, пройти через рельсы, пройти к нашему морю. Это на самом деле нелегкая задача. Люди часто приходят на пляж, да, вообще махачкаленцы? Ну, в Махачкале не так много мест, где можно отдохнуть, побыть с природой. Одно из этих мест – это городской пляж. Парков идут по пальцам пересчитать. Они неблагоустроенные. 3 года в Москве поработал, я оттуда приехал сюда. Как бы уже такими московскими взглядами на жизнь. Ищешь работу поблизости, место отдыха, вид из окна, да. Вот я как-то под себя вот этот свой образ жизни подстраивал и как бы нашел это место. И начал каждое утро ходить сюда. Нашел здесь людей, которые играют в волейбол, которые также приходят каждое утро, играют в волейбол, активный образ жизни. Кто-то купается зимой на море. Я тоже купаюсь. Я вот переехал сюда 2,5 года назад жить. То есть я в Москве родился, вырос, учился, а сейчас я уже живу здесь с семьей. И как это вот, я как-то почувствовал эту чуйку, что здесь все зарождается. Чуйка не подвела. Да, она меня редко подводит, но и реально здесь прям такой сейчас бум. Здесь люди любят поесть, время провести. Есть одна большая проблема, как по мне, так что как будто бы здесь больше нет никаких развлечений, кроме типа как ходить по ресторанам и обсуждать, как они вчера ели в каком-то другом ресторане. Любой местный гид вам скажет, что кроме дома 15 и еще пары-тройки необычных мест туристам в Махачкале делать нечего. При этом у Дагестана все же огромный туристический потенциал. Но чтобы его оценить, нужно уехать в горы. Небольшие горные села Дагестана постепенно превращаются в важные точки на туристических маршрутах. Село Харикало очень классное, милое, маленькое село на обрыве скалы, расположено очень красивыми террасами, на горе, высоко, часто в облаках. Но в стороне от туристической трассы, и это, на наш взгляд, его важное преимущество. То есть туда не заезжают обычно туристы. И это очень приятно, потому что это село, в котором можно увидеть настоящую жизнь Дагестана, как она есть, вот сельского Дагестана. Последние годы там довольно активно, прям год-два развивается туризм, с тех пор, как они постелили более-менее нормальную дорогу. Благодаря примеру главы села, он сам принимает гостей у себя дома, его жена кормит гостей, и благодаря его примеру остальные жители тоже начали активно втягиваться в этот процесс, перестали смущаться, бояться и как-то настороженно к этому относиться. Мадина, расскажите, почему вас называют первой леди? Потому что я жена главы этого села. Что это за дом? Это дом моих предков. Здесь жили мои прадедушка, прапрадедушка и так далее. Он был одним из домов, состоятельного человека дома. Это был по тем временам. Наш районный глава дал такую рекомендацию. У кого, говорит, есть дом, который можно под гостевой сделать, может, говорит, вы попробуете. То вы попробовали, хотя не было ни Инстаграма, ничего. Как-то узнали об этом доме и приезжали туристы. Что тут можно сделать туристу? Можно погостить, пожить, погулять по селу, посмотреть, как жили, утварь сохранена, которую мы нашли в этом доме, мы все сохранили также. И единственное, что мы в этом доме поменяли, достроили внизу санузел. Потому что тогда
в те времена бань не было душевых. Очень характерная черта дагестанского туризма, но и, наверное, в целом во многом туризма в России, в том, что его часто делают люди, как минимум на 50% часто делают люди, которые не были никогда за пределами региона. И это, конечно, удивительно, да, как можно предлагать туристический продукт, когда ты сам им не пользуешься вообще никогда в жизни. Много изменилось за эти 1,5 года, много гостевых домов построилось у нас на глазах, много семей, которые работают и живут в туризме, создают какие-то свои семейные бизнесы, и видно это развитие. Вот можем обратить внимание на эти ковры, допустим, вот ему 90 лет, вот 1934 год здесь написано. В основном дагестанский туризм — это вчерашние таксисты, которые стали теперь гидами-водителями и возят группы. Это масса колорита, вы получаете местного классного гида-водителя, он вам все расскажет, все покажет, с семьей познакомит, накормит. И, мне кажется, это очень аутентично, да, и здорово. Мы занимались чуть более сервисными такими штуками, наверное, чуть более бутиковыми. У нас просто есть какие-то внутренние стандарты о том, как должен быть выглядеть сервис. Таких туристов стало, может быть, не меньше, но сопоставимо с прошлым годом. Поток туристов в этом году больше за счет того, что, наверное, и такие условия у нас в России, из-за спецоперации, может быть, не знаю. Но и все говорят, что в Дагестане очень красиво. И каждый день кто-то есть, кто-то приезжает. Да, приезжают. А цены на комнаты и на еду вы поднимали сами? Нет. Цены оставила такие же, какие были. И так тяжело людям, зачем еще больше усложнять жизнь? Июнь, июль, август, сентябрь. У меня уже вот тут наверху почти все это забронировано. У меня отпуск без содержания я брала на год. Теперь чуть-чуть на эти месяцы тоже продлила. Теперь думаю, выйти, не выйти на работу. Я там в районной больнице работала. А кем вы работали? Медсестра. А сколько вы получали денег? В том-то и дело. Зарплата у нас совсем мизерная. 15-16, максимум 17, не больше. А сколько вам туризм приносит денег в месяц по сравнению с зарплатой медсестры? По сравнению с зарплатой, конечно, нормально. Это нормально. В Рубцовске есть 2 кинотеатра «Радуга» и «Жемчужина». В последнем весь март показывали фильмы Балабанова «Брат» и «Брат 2». Еще по развлечениям есть сеть шашлычных и десятки пивных разливаек. Таких магазинов у нас просто на каждом шагу. В одном районе у нас просто в одном 5-этажном доме сразу 3 или даже 4 таких магазина. В одном 5-этажном доме. Чувствуешь ли ты, что за последние 2 месяца жизнь в городе как-то изменилась? Поменялась ситуация в стране, потому что все это, наверное, ощутили. В первую очередь цены, товары. Стало тяжело, но я думаю, мы совсем справимся. Просто нужно пережить это время. Да, стало тяжелее. Мои друзья, мои знакомые, кто там находится, с ними, слава богу, все в порядке. Они защищают нас, отдают долг своей родине. Скоро, наверное, будем ходить в магазин, как в музей. Посмотрели и пошли домой. То есть вы считаете, что только цены изменились за эти 2 месяца в Рубцовске? Да. У нас в городе, я думаю, да. За исключением некоторых прощальных церемоний, которые говорили нам о том, какая ситуация на самом деле в мире сейчас. Я думаю, эта ситуация все равно сплотила и народ, и город. Во-первых, может быть, это первые погибшие были. Я сужу о том, что сколько просто людей пришло попрощаться с ними. Это было очень много людей, много цветов. И 9 мая. Я ходила на 9 мая, в беспилотном полку шла с Димой. Я столько народа, может быть, еще что закончился вот этот карантин у нас. Я столько народу, наверное, сколько я живу здесь, я никогда не видела.
Это я торгую наклейками. Также флаги мои, если вы увидели. На 9 мая очень хороший спрос был. Кстати, в этом году небывалый спрос на флаги. Видать, из-за ситуации на Украине спрос очень велик. Даже не хватило некоторых, хотя прошлые года все оставалось. Нас потихоньку гнобят, пытаются угнетать, и, так скажем, подводят наши ракеты. Подводят ракеты к нашим границам. Там время подлета было бы до 4 минут. Теперь маленько как бы отодвинули. Но Америка наседает. Желаем, надеемся на лучшее, как обычно. Я переживаю за экономику нашей страны. Очень сильно. Вот за это я точно переживаю. За экономику своего города, своих предприятий. И нестабильность в курсе рубля. Сейчас вопросы с логистикой по поставке там каких-то импортных. За это я переживаю. Цены подросли, но сейчас, кажется, потихоньку падают цены. Да? А как думаете, с чем связано, что цены выросли? Доллар поднялся, они говорят. Все говорят, доллар поднялся. Сейчас доллар падает, но цена не падает. Нам подняли, мы подняли на 20 рублей, на 15 рублей каждый вид рыбы. Начиная с конца февраля. Как-то жизнь поменялась ваша? Я не чувствую этого ничего, не знаю, дети. Как идет жизнь, так она идет. Немножко, конечно, тяжеловато, но ничего, терпим. Мы привыкли к неожиданностям всяким. Вытерпим как-нибудь. У меня 2 воина, поэтому меня больше всего это мучает. Можно любые, у вас сыновья. То соседи служат там, матеря ревут. Естественно, ни звонка, ничего нету. Нет. Мы очень надеемся, что этому скоро придет конец. Город же маленький очень, я бы сказала, даже спальный. И наша воинская часть, мы очень многих знаем оттуда. У нас очень у многих знакомые знакомых, друзья друзей, семья. И кто-то к этому как-то причастен. И не хочется терять их. Хочется, чтобы они все вернулись домой. Вот. Но судить с дивана, верно это, неверно, я не имею на это права. Это военная операция, спецоперация. Я даже не могу это назвать войной. Не имею, просто у меня нету гражданского такого права называть это как-то по-другому. Нам объявили, что это спецоперация. Мы ее называем так. А о чем вы обращаетесь к Аллаху последние несколько месяцев? Чтобы на земле был мир, чтобы все жили дружно. Чтобы в Украине война закончилась. Да. Спецоперация. Много наших ребят там. Да, очень много. Чтобы НАТО нас оставило в покое. Нашу родину, Российскую Федерацию. Мир лучше. Лишний раз, что воевать, убивать людей, это нигде не предусмотрено. Желательно, чтобы обойтись без войны, без жертвы, а так раз не получилось, я даже не знаю. Значит, так суждено чудо. Вы слушаете Радио Мир. Я говорю, зачем нам гараж? Машину все равно ставим возле дома. Я говорю, ну как, гараж для мужчины это главное.
после похорон на меня вышли также ВКонтакте, вот федеральный канал первый, что тоже хотят, что передачу, ну, о первых погибших снять все. Ну, я летала в Москву, они организовали встречу буквально через неделю после похорон. И передача до сих пор не вышла. Я всегда говорила: Дима, я Москву не видела, я хочу посмотреть. Потом вот уже были вот в Москве в гостинице. Саша такая говорит: ну вот, ты же говорила, Дима, покажи, я Москву не видела, а вот он тебе и показал. То есть то, что он обещал, то он сдерживается. В Москву я увидела.